Во, вообще заверуха. Я даже боюсь выходить на улицу теперь. Все замело. Сейчас сверху покажу, что творится. Во. Ой, мама мия. Ой-ой-ой-ой. Вот это снег. Я столько не видел за всю зиму, наверное. Падает. Падает, и конца и края нету. Надо. Был бы камин, я бы лучше разжег камин и завернулся в плед. Но буду просто втыкать в окно. Так у Юлии Высоцкой. Ой, ты посмотри, какая красота. Ты посмотри, что мудак делает. Мне нужно будет потом еще обратно. Ну да. Аппетит проснулся у пса. О, ну здесь неплохо. Центрировано, конечно, огонек.